Так, вот значит базовая подача на холостом ходу условных одиниц стоит 150 здесь. По настройкам сервис, крывание, установка полуподачи на холостом ходе выставил 120. Это в принципе самое оптимальное то, что я нашел 120. При этом и давление в коллекторе в пределах 320-380 мм и Шаги, количество шагов двигателя порядка 45 как раз получилось у меня вот примерно с такими параметрами у меня получилось и провала практически нет у нас идеально сразу более-менее приемисто стало чувствовать машину